at a dentist in the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you sing the song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high shelf. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, yeah. А у вас? Котик. Вот они, я только что... Давайте за деревом, вот такая красота. Давайте кадры. Ваши эмоции? Очень вкусно пахнет. Все, кроме побережья, там противно пахнет, фу. Здесь очень красиво, тепло, сон. Привет, привет. Там без формы, вначале все. Че, голова не закружится? Давай, давай. Еее! Есть ножи сами? Чучхил. Чурчхел, я тоже хочу чурчхел, несколько штук надо привезти в деканат. Потому что там работают очень хорошие тетеньки. А как бы вот с верхушки, вот так вниз, мы спустились. Медовик.
раза кукареку. И в конце крикнуть «я курица». Кукурику, Нет, кукурику! громко на... Кукурику, я курица! Такого не было в Я условиях. сказала громко на... Ивановскую. Давай. Все, конфеты не даешь ему. Не даешь. Всё. Вот ты должен... Мне вспомнить. дали в магазине косметики конфеты. Любишь, не любишь, это не важно. Про тебя отдам все песни. Хочешь, солнце вместо лампы. Дай мне деньжочек. Все, деньги у тебя. А, все, спасибо. Влево. Да ладно. Ты не слышишь меня. Я не слышу тебя. Ребят, тут капец. Ничего решать не надо. Ах, эксперты надоели, все хотят украсть ланчбокс. Лучше б дома не сидели, записались б на бокс. Для Даши. Осень. Что такое осень? Это камни. Верность над чернейшей невою. Осень вновь напомнила душе самым главным. Осень, я опять лишён покоя. Все, получается, девочки, расход. Это ж свою. Блестеть потом будет. Сзади не обязательно, а вот спереди надо.